ГСП онлайн. Городские новости сейчас. 23 года заключения. Такой приговор вынес суд жителю Сосногорска. Мужчина 29 лет с особой жестокостью убил своего случайного знакомого. Мотивом послужило желание наживы. Оно же и помогло выйти на след преступника. Убийцу записали камеры видеонаблюдения банка. Все началось с того, что двое мужчин и две девушки начали выпивать в съемной квартире подсудимого. В ходе посиделок его будущая жертва сообщил. Он приехал с вахты, и на его карте немалая сумма денег – 200 тысяч рублей. На них собутыльники и покупали алкоголь. Снимали деньги в ближайшем банкомате. В какой-то момент хозяин квартиры захотел завладеть всеми деньгами и потребовал у нового товарища карту и пин-код. Стал избивать погибшего, нанося ему удары руками, ногами, нанося удары стеклянной бутылкой, различными предметами, в том числе молотком для мяса, нанеся не менее 7 ударов в область головы потерпевшего, после чего, вооружившись предметом, похожим на шило, стал наносить множественные колото-резные ранения в область грудной клетки и других частей туловища потерпевшего, нанеся не менее 89 ударов. Несколько из ударов шила пришлись в легкие. Мужчина умер от асфиксии. После того, как он перестал подавать признаки жизни, убийца перенес его в ванную и продолжил пьяную вечеринку со своей сожительницей и подругой. Употреблял алкоголь, спал, ходил снимать деньги убитого и отоваривался в магазине. В квартире в тот момент находился и 4-летний ребенок. Несколько дней, пока продолжалась пьянка, его не выпускали из комнаты, ведь в санузле лежало тело. Обвиняемый не трогал его 2 дня, потом решил расчленить. Для этого использовал подручные средства, старые пилы и кухонные принадлежности. Где примерно? В подбородке или ближе к ключице? Где-то в середине шеи. Вот. Голова упала вниз. Паника опять началась, короче. Я пошел опять на кухню. Опять долгое время. Это идем сюда. Голову и одну ногу он закопал вблизи дома. Тело и вторую конечность отвез в лес. Для этого он и его гражданская жена даже разыграли целый спектакль. Купили большой чемодан, упаковали останки, взяли шампура и отправились на шашлыки. Так сказали таксисту, который, сам того не ведая, вез убийцу с трупом. Когда в квартиру к парочке наведалась полиция, они заметали следы. Так спутница преступника пыталась зашить в перевернутое кресло окровавленные простыни. Ей, как и ее подруге-свидетельнице, теперь тоже грозит наказание до 5 лет реального срока за укрывательство.